Здравствуйте, в эфире выпуск новостей телеканала ТУВА-24, в студии Чинчи Кашпукол. Коротко о главном. За первую неделю Нового года по поводу острых респираторных заболеваний и гриппа в медицинские учреждения Тувы обратились более 500 человек. В эти дни начался один из самых ответственных периодов – месяц перед Шага или Пюдю-Ае. В преддверии Дня печати расскажем о том, как создается общественно-политическая газета Республики Тувинская правда. А теперь об этом и не только, более подробно. За первую неделю этого года в Туве по поводу острых респираторных заболеваний и гриппа в медицинские учреждения обратились 608 человек. По сравнению с предыдущей неделей рост составляет более 26%. Как минимизировать риск заражения, превышен ли эпидпорог, расскажет Айрасат. За неделю в Кызыле зарегистрировано 199 случаев гриппа и ОРВИ, причем за этот же период госпитализировано 78 больных, в том числе 58 детей. В целом по республике с 1 января по поводу острых респираторных заболеваний и гриппа в больнице обратились более 600 человек. Тем не менее, по информации регионального Минздрава, эпидпорог не превышен. Медики напоминают, что соблюдая элементарные правила, можно минимизировать риск заражения. В первую очередь это ношение маски, то есть следующим профилактическим мероприятием это является избегать тесного контакта с людьми, которые имеют признаки ОРВИ либо гриппа. Затем соблюдение личной гигиены, то есть часто мытье рук, особенно с мылом. Самое основное профилактическое мероприятие является, конечно же, вакцинация, которая проводится в конце, уже в августе, сентябре. И, конечно же, употребление продуктов, содержащих огромное количество витамина С. За 7 дней в Туве госпитализировано более 130 пациентов, 114 из них – дети до 14 лет. В инфекционной больнице для больных сегодня развернуты 50 дополнительных мест. Места круглосуточно в стационаре 124, но у нас до 150 больных находится в стационаре. Мы дополнительно развернули койки, и до 50 коек дополнительно развернуто, и мы принимаем на эти койки больных с гриппом. Есть легкие, средние, тяжелые формы заболевания. Но в стационар мы стараемся ложить средней степени и тяжелый грипп. Легкие формы гриппа могут лечиться дома. Сухой кашель, боли в суставах, мышцах и высокая температура до 40 градусов – вот основные симптомы гриппа. С последних дней декабря у нас начался подъем заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями. Это в основном за счет гриппа А. У нас с 30 декабря по сегодняшний день поступило больных с респираторными инфекциями 137, из них детей 117. Грипп подтвердился у 107 больных, из них 90 детей. Но грипп протекает типично, это с высокой температурой до 39-40 градусов. Головные боли, выраженные симптомы интоксикации. У маленьких детей иногда рвота, жидкий стул. Не планирует отступать и новая коронавирусная инфекция. Стационарное лечение сегодня получает 15 пациентов. Состояние двоих оценивается как тяжелое. Кроме того, с подтвержденным диагнозом COVID-19 на амбулаторном лечении находится около 30 человек. Состояние в основном легкое, средне, тяжелые. Тяжелые у нас пациенты есть, но у них тяжесть состояния обусловлена их сопутствующей патологией. Но есть пациенты пожилого возраста, у которых в основном сердечно-сосудистая патология или онкопатология, они тяжелые в основном по данным заболеваниям. Своевременная вакцинация, использование масок в общественных местах, прием витаминов и соблюдение правил личной гигиены. Помните, что болезнь лучше предупредить, чем лечить. Айраса Чайхандунгак, Езамат Очур, телеканал ТУВА-24. Непрерывно и в соответствии с планом работали топливные склады в Туве во время новогодних праздничных выходных. Так ли это на самом деле? Были ли проблемы у жителей Тандынского района с приобретением угля? Выясняла наша съемочная группа. Отопительный сезон в Тандынском районе проходит в штатном режиме. Администрация муниципального образования перед Новым годом заранее позаботилась о социальных объектах и обеспечила их углем. Эмирол Сад, заместитель председателя администрации района по жизнеобеспечению и строительству, поделился, что в конце декабря прошлого года каждая школа и садик в муниципалитете получили резерв твердого топлива. Даже в конце декабря мы даже резервный с углем обеспечили школу, садики, клубу по 10 тонн. А большие школы, садики – это Тургенский клуб, Балгазинский клуб и Кочетовский клуб по 20 тонн.
это резервный уголь пили. А в угольных складах Байхака тоже перед Новым годом больше 200 тонн угля было. На сегодняшний день в Байхаке уголь имеется 173 тонны, а в Балгазине 187 тонн. Согласно новым правилам индексации, начиная с 2024 года стоимость твердого топлива на угольном складе Байхака составляет 3974 рубля за тонну. Помимо этого, в селе Балгазин уже второй сезон работает частный угольный склад, который открыл Аратол Энербежи при помощи социального контракта в рамках нацпроекта «Демография». По Балгазин, да. Поскольку Балгазин является одной из отдаленных местностей Тандынского района, в селе у нас вопрос с углем был неоднозначный. Поэтому решил открыть угольный склад, потому что видел, что есть спрос. Отдельная благодарность за поддержку администрации района. Как поделился предприниматель, на выделенные средства он приобрел электронные весы и технику для доставки твердого топлива. Склад обеспечивает углем несколько сел – Владимировка, Сой, Козылары и Краснояровка. Доставляют и по селу Балгазин. Здесь стоимость тонны угля 3900 рублей, но в администрации Тандынского района отметили, что с новой индексацией цена за тонну изменится. Айдана Санденма, Буян Мангуш, Маргарита Мангуш, телеканал ТУА-24. Безопасная зимовка скота – один из ключевых вопросов в нашем аграрном регионе. Как обстоят дела с резервом грубых кормов, волками и как проходит зимовка скота в Тандынском районе, узнавала наша съемочная группа в ходе рабочей командировки. В Тандынском районе насчитывается 168 чабанских стоянок. Во время новогодних праздников местное управление сельского хозяйства совместно с председателем и главой района выезжали на чабанские стоянки. Как рассказал Шолбан Ондар, начальник управления сельского хозяйства администрации Тандынского района, посетили около 120 чабанских стоянок. У нас в затрудненном положении Балгазинский куст, там потому что задуло дороги. Сейчас на данный момент проводится работа по расчистке дорог на чабанские стоянки. По волкам у нас пока идет затишье. По словам начальника управления сельского хозяйства, в муниципалитете продолжается работа по ликвидации волков. Несмотря на затишье хищников, в этом году они успели нанести вред местным хозяйствам. С начала зимовки волки задавили 5 лошадей, 3 коров и около 30 особей мелкого рогатого скота. В рамках мер по регулированию численности хищников специалисты ликвидировали 2 волков. Муниципальный резерв грубых кормов на сегодняшний день выделяем семьям специальной военной операции. У нас вчера забрали и перед праздниками тоже забирали. В общей сложности выделили пока около 20 рулонов. Шолбан Ондар рассказал, что муниципальный резерв грубых кормов на сегодня выделяет участникам или семьям участников СВО из расчета по 2-3 рулона на семью. В районе на текущий зимний период заготовили 125 тонн сена. Айдана Сенденме, Буян Монгуш, Азамат Учур, телеканал ТУА-24. В селах Тувы активно ведется развитие спортивных объектов, включая создание современной спортивной инфраструктуры. Например, в отдаленном селе Ирбан в Туджинском районе построена хоккейная коробка. Этот спортивный объект стал источником радости для детей, которые с удовольствием проводят там свободное время, играют в хоккей и катаются на коньках. Глава Тувы Владислав Хавалых в своих социальных сетях поделился, что рад такому событию, особенно когда касается вопрос с детьми. Получил видео из Ирбана, Туджинского Кажуна. Рад, что детвора труднодоступного таежного поселка проводит все свое свободное время в хоккейной коробке. На нее по федеральному проекту «Успех каждого ребенка» было выделено более 1,5 миллиона рублей. Общий объем поддержки Тувы по этой линии нацпроекта «Образование» в прошлом году составил порядка 20 миллионов рублей. В 11 селах, помимо Ирбана, произведен монтаж спортплощадок. 2 сельских спортивных клуба оснащены современным инвентарем. Отдельно отмечу капитальный ремонт в спортзале школы номер 1 Турана Пихемского района. В этом году по проекту «Успех каждого ребенка» республика получит также около 20 миллионов рублей. Запланировано обновление и создание новой спортивной инфраструктуры в 13 сельских школах. Благодаря инициативам президента Российской Федерации Владимира Путина в Туве развивается спортивная сфера, особенно в отдаленных селах. Другим темам. Неотъемлемая часть профориентационной работы с учениками школ – это встречи со студентами различных вузов страны. Так, в столичном лицее номер 15 состоялась встреча старшеклассников с курсантом Омской академии Министерства внутренних дел. Ребята смогли узнать об учебе и подготовке к поступлению в вузы правоохранительных органов. Все о буднях курсантов узнавала и наша съемочная группа.
Подъем в 6 утра, построение на плацу, строевая подготовка. Вот обычный режим дня курсанта Академии МВД. Несмотря на жесткую дисциплину, Самтен Тулуш вдохновился службой своего отца в правоохранительных органах республики и выбрал для себя путь настоящего мужчины. Я уже с детства об этом мечтал, так как у меня отец работал в Министерстве внутренних дел. Также дедушка работал. И по новостям там смотрел, как работают сотрудники полиции. И меня это заинтересовало, поэтому у меня появилось желание там защищать родину. Да, профессия опасная, но я смотрю глазами опасность. За успехи в учебе и примерную службу курсант уже награжден медалью. Своим опытом Самтен решил поделиться и с юными земляками для их дальнейшего поступления в академию. Лицеисты активно задавали вопросы по преимуществам обучения в институте и о возможностях поступления на службу. Сегодняшняя встреча мне очень понравилась. Было очень интересно. Самое крутое было то, что можно было задать свои же вопросы. Мне очень понравилось. И я хочу поступить на МЧС. Лицеисты узнали о высокой стипендии курсантов, социальных льготах и преимуществах работы в МВД. Некоторые из учеников после встречи вдохновились и всерьез задумались пополнить ряды следователей и оперуполномоченных Тувы. Считаю, что обязательно кто-то поступит, так как вопросов много было и прям интересовались, каково это там работать, учиться, нести службу. Со слов Самтена Тулуша, служба в академии – дело непростое, но интересное своей спецификой. Среди его товарищей обучаются также и девушки из Тувы. Все курсанты после окончания вуза встанут в ряды опытных коллег во благо безопасности нашего региона. Арлана Байду, Владимир Сюртук, Ангыр Кужугет, телеканал Тува-24. 11 января в России отмечается День заповедников и национальных парков. Они давно стали важной частью отдыха и досуга жителей Тувы, а традиция семейных прогулок по паркам и скверам сохраняется из поколения в поколение. Детство большинства кызылчан тесно взаимосвязано с национальным парком культуры и отдыха имени Гастелло. И этот день для некоторых горожан стал поводом отблагодарить парк за воспоминания, которые он им подарил в детстве. Каким образом, выясняла моя коллега Арлана Байду. Ей слово. 11 января в России отмечается День заповедников и национальных парков. И вот сегодня одни из неравнодушных жителей нашего города решили поздравить свой любимый парк. История нашего парка начинается со времен Тувинской Народной Республики. В прошлом году он отметил свое 95-летие. За все эти годы парк дал возможность многим людям приятно провести время с близкими и родными. Поэтому каждая прогулка по нему навевает приятные воспоминания о семье. Наверное, для каждого жителя нашего города, нашей республики, наш национальный парк является гордостью. Для меня этот парк тоже является одним из семейных мест, где я в детстве с прадедушкой со своим проводила время, мы гуляли, а теперь я гуляю здесь со своими сыновьями. Сегодня мы с ребятами в рамках трудового воспитания решили немножечко приукрасить наш парк, почистили его от снега, от мусора. Центр детских инициатив школы номер 8 города Кызыла и его активисты решили поблагодарить парк за все приятные воспоминания, связанные с ним. Ребята почистили от снега тротуар, по которому они весело бегали еще малышами. Когда я был маленьким, я все время гулял по парку, прогуливался. И вот у меня недавно появился младший брат. Теперь я с ним каждое лето гуляю по парку, показываю ему красоту этого парка. И я хочу ему передать все свои эмоции, которые я чувствовал, когда я был маленький. Мне вообще не сложно приукрасить наш парк, потому что он для меня дорог. Ежедневно уход за парком осуществляют 3 дворника, которые были приятно удивлены активной молодежью Кызыла. Они поблагодарили ребят за помощь в их непростом деле. Я сам работник парка. Сегодня в честь праздника ученики 8-й школы пришли почистить снег в парке. Нам очень приятно за помощь. Они огромные молодцы. Спасибо им большое. Ребята сделали не только хорошее дело, но и окунулись в детство. С такой неравнодушной молодежью можно не беспокоиться за экологию нашего региона. Арлана Байду, Владимир Сюртук, Ангыр Кужугет, телеканал Тува-24.
В этом году Новый год по лунному календарю год дракона встретят 10 февраля. О дате празднования сообщили в управлении Камбылама Республики. В эти дни начался один из самых ответственных периодов – это месяц перед Шага или Пюдю Айе. Тем временем во Дворце молодежи сегодня начался традиционный маркет, где можно приобрести уникальные сувениры, традиционную одежду, аксессуары, утварь и много другое. Айрасат знает больше. Светлана Мады шьет национальную одежду еще со студенческих времен. Свои первые знания получила от мамы. На маркете, посвященном Новому году по лунному календарю, участвует впервые. Сегодня она представляет традиционную национальную одежду. В детстве я всегда наблюдала, как моя мама шьет, так и научилась. Заказы в основном принимаю от своих знакомых, родственников или друзей. Пока шью дома, но в будущем хотела бы открыть свое ателье и предоставлять услуги уже всем желающим. Планирую принять участие в какой-либо государственной программе. Национальное платье я шью в течение 2-3 дней. Для мастеров с золотыми руками, особенно для начинающих, участие в маркете – отличная возможность реализовать свои изделия и познакомиться с другими умельцами. Что немаловажно, места предоставляются бесплатно. Отметим, что традиционный маркет организовали в рамках нацпроекта «Малое и среднее предпринимательство», инициированного президентом страны Владимиром Путиным. Маркету Шага ожидаем именно мастеров, которые изготавливают изделия традиционные. Это национальная одежда, национальный утварь. В преддверии Шага. Маркет Шага – это еще и площадка для реализации сбыта их изделий. Помимо этого, тут у нас происходит нетворкинг, они общаются между собой. И действительно, это площадка, которой они рождают новые изделия, предметы, аксессуары. Уникальные чокеры, ожерелья, серьги, броши и не только – все ручной и кропотливой работы. А самое главное, сделано с любовью и из натуральных камней. Лидия Кудажи своими украшениями, можно сказать, делает прекрасную половину человечества еще более красивой и женственной. По заказам своих знакомых, подруг, сестер начала делать такие украшения. В основном они все изготовлены из натуральных камней. Вот моя фишка. Хобби, и в то же время небольшой доход тоже есть. Маркет продлится до февраля в течение 19 дней. Самые ближайшие даты с 11 по 14 января. Айрасат Чайхандонгак, Езамато Чур, телеканал Тува-24. 13 января у работников средств массовой информации профессиональный праздник. И хотя официально он называется Днем российской печати, празднуют его не только журналисты печатных изданий, но и теле- и радиокомпании, а также интернет-СМИ. В преддверии праздника мы расскажем о том, как создается общественно-политическая газета республики «Тувинская правда». Несмотря на то, что интернет-ресурсы становятся все более популярными, печатные издания остаются одним из источников новостей. Коллектив газеты «Тувинская правда» старается идти, как говорится, в ногу со временем и оставаться актуальным для читателей. 25 лет посвятила печатной деятельности Юнона Чоду. Ежедневно она занимается художественным оформлением страниц газеты. Основная ее задача – качественная подготовка макетов и эскизов к печати. Газета выходит 2 раза в неделю, в 12 полос и 20 полос. По мере прихода материалов наших корреспондентов мы украшаем, мы ставим эти материалы и также обрабатываем фотографии с помощью разных программ, как Photoshop. И также мы работаем в основном на программе InDesign. И все это мы прорабатываем. Первую половину недели 12 полос, а второй номер 20 полос мы сдаем в пятницу, чтобы в субботнее утро была уже готовая новая газета «Тувинская правда». «Тувинская правда» – старейшая газета республики. Первый номер вышел в 1924 году. В этом году газета отметит вековой юбилей. Издание выходит 2 раза в неделю, тираж около 800 экземпляров. Главный редактор – опытный журналист Александр Филатенко. Здесь работают сотрудники с многолетним стажем. Журналисты «Тувинской правды» освещают широкий спектр тем – от политики и экономики до культуры и спорта. Они проводят интервью с экспертами, посещают пресс-конференции, мероприятия и выезжают на места событий. Один из них Кирилл Самохвалов, который работает в редакции газеты с 2015 года. Каждый день он старается донести до читателей только правдивую и актуальную информацию, которая поможет им лучше понять происходящее.
Журналистика, она дает неимоверно много. Во-первых, ты всегда в курсе событий, на гребне волны, общаешься с интереснейшими людьми, узнаешь республику, ее историю, предысторию родного края. Ну, это просто целый мир, целая вселенная, космос, который ты открываешь для себя ежедневно. Работа в редакции газеты «Тувинская правда» – это ежедневный труд, который требует полной самоотдачи и профессионализма. Журналисты издания гордятся тем, что вносят свой вклад в развитие республики и помогают людям быть в курсе событий. Газета пользуется доверием читателей, которые уже много лет ценят ее за объективность, правдивость и актуальность информации. Айдана Сенденма, Владимир Суртук, Маргарита Монгуш, телеканал ТУА-24. Это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии была Чинчика Шпукол. До скорых встреч.